Ну, а теперь все для тех, у кого настоящей любовью всегда во все времена являлся джаз. Я приветствую трио, как называется это трио, мы выясним чуть позже, а пока, так сказать, поименно Анастасия Родион. Вокал, поэтому она с микрофоном в руке. Филипп Мещеряков, контрабас, поэтому он в руке с контрабасом. И заслуженный артист России Петр Корнев, он за клавишами и поэтому сидя. Доброе утро, друзья. Доброе. Скажите, пожалуйста, как называется ваше очаровательное трио? Я бы сказал, молодой коллектив, Петр. Мы называемся Grand Swing Trio. Grand Swing Trio. Я просто смотрю, что буквально скоро... 3 числа в городе у нас пройдет концерт, который называется «Мелодии золотой эры свинга». Да. То есть вы вот, это является основным направлением вашей деятельности. Да. Как долго вы существуете вместе? Периодически мы собираемся и играем для того, чтобы радовать публику, если нас приглашают именно таким составом. Потому что есть вопросы, когда просят с саксофоном, с барабанами, тогда это другой то есть состав. Закон джазовой тусовки. Все да. играют где-то что-то, в какой-то момент собираются в том или другом составе. Сегодня конечно. Вы собрались да. в этом составе. Да. Я спрошу еще об одном концерте. Он уже будет не 3-го, а 12-го, но тоже июля. Это будет другой концерт или тот же самый свинг? Нет, это будет другой концерт с другой музыкой. Называется он «Мамбо-комбо», где мы играем кубинскую танцевальную музыку. «Мамбо» и «Ча-ча-ча». Это совсем другая история. Да, знаете, да. Но до 3 и до 12 июля не одинаково, но все же далеко. Потому что сегодня 29 июня, и мы хотели бы ваше трио услышать в прямом эфире прямо сейчас. Давайте не будем откладывать. If you would come to me soon, until you will have still my heart, how high the moon. High, high the moon, as if I'm in the sun. How high the moon, all the word may be wrong. We're singing it because you ask for it, so they're swinging it just for you. How high the moon, as we touch the stars, how high the moon. I'll be back to March. All the words may be wrong to the sun. There is gonna high, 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 high be the moon. Put it touch the